Отключил диктофон, сразу же начал сливать воду в туалете и закачивать газ, как мерзавец. Он сливает ее постоянно и в туалете, и в ванной, пускает газ. Снова сливает воду вместе с отравляющим газом. Мерзавец. Снова сливает воду, пускает газ. Снова сливает там отравляющий газ. Продолжает качать газ. Все через туалет. Там у него журчит постоянно. И закачивает спальню там. Стукает, тупочет. Хорошо творит. Соседи сверху лупают среди ночи. Сразу сообщники на автомобилях ездят под окнами и брызгают. Мерзавцы. Сразу мерзавцы под звуки шумы посторонней бытовой техники, холодильника и прочего, они начинают закачивать отравляющий газ. Сразу начинают в туалете сливать воду при подходе к туалету мерзавцы. И пускать газ. Холодный газ раздражающего, нервно-раздражающего действия. Открывали заслон. Топчется он тихо там сверху. Опять заслонки закрыты. Как ты там тебе позакрывают.
При заходе в туалет мерзавцы сразу сливают воду вместе с отравляющими веществами. Слышны были звуки сирены полиции, которая тоже показывает. Снова постоянно сливают воду в туалете токсичными веществами, газом. Кухни производят снова закачку газа. Маскируют всякими звуками, домофона в частности. Слышны звуки закачки газа на кухне. Сейчас идут звуки мелкие, как клокотание. Это звуки закачки газа от соседей сверху. И тут же заглушают их в подъезде, их сообщники. Рахтением по лестнице. Вот были звуки. Закачивает газ мерзавцы сверху. На кухне производят закачку газа, прикрывая шумами сообщников. Новая маскировка была в подъезде. В кухне слышны звуки закачки газа. Шумовую маскировку под окнами производят на улице. Слышны клокотание газа на кухне. Три машины сообщников заглушать Петербургу и брызгать окна. Производят стуки в спальне по закачке газа. Все эти
сверху производят звуки лифта. На марше начинают стучать сообщники, прикрывать маскировкой. Сверху слышны стуки от соседей. При заходе в туалет или в ванну сразу сливается вода и закачивается запах сероводорода. Сверху слышны качания, как на педальку, топчет и клокочет. Преступники продолжают свою преступную деятельность, маскируя отравляющие газы разными запахами. Хотя сам сероводород очень токсичен. Его смертельная концентрация 0,1 в метре кубическом воздуха. Эти мерзавцы даже сероводород закачивают, твари. Они не гнушаются ничем. Снова начинают создавать шумовую маскировку в подъезде, на лестничных маршах, при работающем лифте. Агентура преступная бегает, стучит каблуками, заглушая преступную деятельность сверху от соседей. Уже под окнами проносится автомобиль «Шкода» серебристого цвета. Будет отравляющий газ в окно на ходу. Эти преступники от спецслужб сверху, как тот змей, извиваются каждый день, меняют составы ядов, газов. Сегодня начали в туалете и в ванной запускать запахом сероводорода. Мерзавцы. При пользовании водой, рукомойником они запускают, слышны топтания сверху, и они запускают газ с сероводородом, с запахом.
Это все при том, что вентиляция там у меня закрыта. И вентиляция должна работать вверх, а не вниз. Поэтому запахи из соседней квартиры проникать в нижнюю квартиру по нормальным физическим законам не могут. Налицо идет преступная, злодейская закачка газа, которая идет вниз, а не вверх, по законам физики. Так, тут же соседи сверху сливают в туалете воду. Опять. По своей стандартной процедуре. Сливая отравляющие вещества из газа. До запуска соседями сверху запаха сероводорода в туалете и в ванной в квартире были нормальные запахи, чувствовались. Обычные, естественные. После запуска этого отравляющего газа все запахи пропали. Это явное свидетельство о том, что производится закачка отравляющих газов в помещении и воздействие на человека. Сразу пропадают естественные запахи в помещении, в организме. Это происходит из-за блокировки отравляющим газом обонятельных процессов в организме, что подтверждает продолжающуюся преступную деятельность этих мерзавцев, возомнивших себя сверхлюдьми. И творящих беззаконие. И снова слышно, как он топчется сверху следом. Незаконная слежка, прослушивание и отравление продолжается. И сразу же слышны постукивания там, что свидетельствует об обратной связи. Сразу же на лестнице побежал преступник, очевидно пускающий газ со стороны подъезда, с которым контактирует моя стена в кухне. Преступная деятельность, организованная группой спецслужбистов и их гражданских внештатных сексотов, продолжается. При поддержке органов правопорядка, которые их крышуют также. Эти преступники также закачивают газы с дикумарином. Это вещества антикоагуляционного ряда, что свидетельствует об их явной преступной деятельности. Тут же начинается, как только я начинаю приготавливать обед, начинается беготня агентуры под окнами, хлопание дверями и обрызгивание ими окон. Из миниатюрных брызгалок, отравляющими веществами и токсинами. Также еще могут стоять с сумками, в которых находятся емкости с легко испаряемыми токсинами под окнами. А в это время со стороны гимназии установлены воздуходувные устройства, которые направленным образом задувают струю сжатого воздуха мне в окно. И эта струя захватывает эти испарения
и заносят мне в квартиру. Еще такая схема у них действует, у этих преступников-мерзавцев. Также воздуходувная установка может быть смонтирована на автомобиле мобильном, который может это осуществлять мобильно с дистанции до 150 метров. Таким образом, они создают искусственные потоки ветра, направленные в окна. В которые подмешивают или аэрозольно, или испарением токсические вещества, отравляющие. Эти мерзавцы, отравители, не гнушаются ничем. Они подло и коварно используют все самые подлые методы. Самое главное, они стараются делать это все незаметно. Для посторонних и несведущих. Но для человека-специалиста в области техники, инженерии, это не является никакой тайной загадкой. Это является преступными деяниями, явными и открытыми, которые покрываются правоохранительными органами, делающими вид, что они ничего не знают и не ведают. Такое складывается впечатление, что там работают одни идиоты и необразованные дегенераты. Уже вокруг, во время обеда вокруг моего дома по углам начинают ездить автомобили. Они с углов могут выстреливать своими пневмопушками отравляющие вещества на расстоянии свыше 150 метров. Соседи сразу сверху произвели стук. В момент приема пищи они всегда делают свои куски яда для совершения отравления. И тут же под окнами поехал автомобиль. Это у них такой синхронизм действий. Автомобиль и сливает воду в унитазе. Синхронизм действий продолжается. Преступников. Они такие уникальные, что ходят в туалет только когда проезжает автомобиль. Подобно. И это происходит по 50 раз в день. Такая уникальность у них. Нападение.
едет автомобиль под окнами. Один второй. Опять под окнами начали ездить автомобили. Очевидно, план из спецслужбистского центра пришел. Чаще гонять автомобили, чтобы случайных совпадений в квартире слива воды была выше. Даже они там сидят, меркуют. Как же ж обхитрить судьбу? Под окнами проехал автомобиль. Пустил отравляющий газ. Надо подряд цивилизуем, какая. И сверху начали проводить работу. Работа проводима по вентиляции. После выхода 4-й части видео «Закачка газа от соседей сверху» у них закипела работа на кухне и в других комнатах. Для прикрытия работ привели детей опять, как всегда.
Будет работать на базовой системе отравления. Преследователь продолжает ходить за мной следом. Тут же прибежал, уже включил воду в ванну. Бежал бегом по коридору, пока я шел тихонько. Этот мерзавец, он уже точит воду сверху. Они решили вести психологический террор. Так как незаконное отслеживание продолжается. Они избрали тактику бежать вперед и начинать гадить. Своим присутствием, психологически. Это у них новая тактика, спецслужбистская, мразотная. У этих мразей. Они ж там себя мнят выдающимися умами. Там мразота. Необразованная. Теперь они решили террористический провокационный способ вести. Психотеррор провокационного характера. С применением своих ядов. Теперь начинают ароматные вещества закачивать мерзавцы. Изменили отраву. Теперь слышно ароматические вещества раздражающего действия они. При всем при том, что у меня вентиляция закрыта, то есть абсолютно она закрыта, ее нет. И чувствуется запах. Запах пошел. Это явная идет с их стороны закачка ароматических, отравляющих, раздражающих веществ. Этих мерзавцев, которые толкутся сверху.
потому что я не использую ароматических мыл. У меня мыло без запаха. Я прихожу в кухню, он уже сюда прибежал, толчется здесь. Слышны шаги. Вот она, новая тактика этих мерзавцев. Уже начинает каблуками тупотеть. Как я и предполагал и говорил ранее. Они избрали новую тактику психотеррора. Вот, подстукивает там. В подтверждение моих слов. И топчется. Топчется. Тук-тук-тук-тук-тук. В прежнем режиме. Ну, мразота та же. С теми же повадками. С той же слежкой незаконной и хождением следом. Так, я начинаю выходить, он уже побежал вперед. Слышны были его шаги. Он уже побежал. Со своим стеновизором. Вот уже здесь толчется сверху. Перешел в другую комнату. Он уже здесь, над головой. Ну и плюс ребенок там у них для прикрытия бегает. Вот он тукнул. В момент того, как я говорил, он топнул. Они стараются все подлости делать. Под шумок, так сказать. Это у них такая тактика. Под шумок все гадить. Эти ж спецслужбические мрази, они ж подлые и мстительные. Это ж смесь шакала и ехидны. Отличается подлостью и мстительностью. Ну, автомобили под окнами шастают. Так стемнеет. И они начинают. О, и тут этот подтверждает, идиот, гупает. Не знаю, может и не слышно было, но... Но тем временем в туалете воду усиленно сливают. Они там включили в ванную воду, типа, ну может и правда включили, но сливают канализацию периодически. Ну тут уже пришел, уже топчется. Конечно тихо, микрофон может не взять, но он уже топчется здесь. Вот прохожу мимо туалета, сразу сливается вода. Вот у них такой синхронизм выработан. Этот бегунок все время бегает и по унитазу, и по всем этим тупочек, педалькам. Короче говоря, неприкаянный дебил поселился сверху. Службу. Сразу автомобили там начинают шастать.
побежал. Уже только я это, он уже побежал. Вперед. Это спецслужбистский бегунок. Каким дерьмом надо быть, чтобы вот так вот бегать. Да не человек, это существо человекообразное, произошедшее от ехидны и Шайкала. Он там гупает, качает раз. Мерзкое существо это. Оно кроме как гадить, вредить, больше ничего не умеет в своей жизни. Судя по всему. Вот оно гадит там. Гадит усиленно. Жалко, не слышно из-за вентилятора. Но мне слышно. Как эта падаль гадит там в углу. Уже здесь переместилась, уже здесь топочет. Уже здесь эта мразь топочет. Тут же автомобили. И понеслось там тарахтение сразу. Побежал на кухне там что-то вытворять. Теперь у них там в качестве этого. О, ребенок, а тут под окнами поехал автомобиль, который брызгает обычно. И пошел какой-то дятел, который может тоже брызгать и выдувать и все что угодно. Короче, синхронизм у них работает. Сразу понеслись автомобили и биоидов. Ребенок там кидает что-то у них на пол. Ну, в общем, операция прикрытия в полном разгаре. Вот ездит автомобильчик взад-вперед, службистский, с лючком на крыше. Опять проехал автомобиль. Но с угла постоянно автомобили выезжают. Выстреливают они мне в балкон газом, а потом с угла сюда, мимо уха. Один за одним снуют автомобили. Ну и тут же сливают. Сливают сразу в унитаз при проходе мимо туалета. Психотеррористы не унимаются. Уже поупал там. Слышны были гупания. Неизвестно, чем он там гупал и что он делал.
Подошел, тут же сливается вода в унитаз. Опять подошел, опять сливает воду. Синхронизм у них работает. Снова сливают воду в туалете. Прям в течение 2 минут 3 слива. Вот теперь сюда пришли тарахтеть, где я нахожусь. Чего раньше никогда не было, полтора месяца назад. 6 дней была тишина. Не было слышно никакого движения от них. Да посторонний человек все делает. Снова автомобиль под окнами едет, гадит. Только я попил воды и сразу начинает брызгать, дуть. О, рычит. Спецслужбистский террор продолжается. Управляемыми агентами. И тут же под подъезд подъехала автомобиль тоже. Сверху соседи снова начинают гупать по ночам. И там, где я нахожусь именно. Вы пригнали каких-то алкашей под окна, чтобы орали. Ну все в спецслужбистском репертуаре. Начали опять употеть психологическим террором. Это уже провокационно-психологически. Снова гупают. Тихонечко так. Но гупотят. Мне в потолок, а они в пол. Ну это спецслужбисты развлекаются. Там 2 80-летних пенсионера и их дочь, они этим заниматься не будут. Эти дебилы спецслужбистские, которые приходят туда к ним, устраивают провокации. Соседи сверху гупают 11:30 ночи. Прямо надо мной закачивают отравляющий газ опять. Еще начинает стучать. Террор продолжается, причем ночью. 11:30 ночи. Соседи сверху терроризируют.
Снова начинает стучать, подкачивать газ. Налицо от соседей сверху против меня проведение вредительской деятельности, целенаправленной, подлой вредительской деятельности. Опять слышны гупотения соседей сверху. Опять производят вредительство. Снова начинаю стучать и сливать воду в унитаз. Опять гупает над головой. Вредители и соседей сверху. Тут же автомобили. Начинают прикрывать их деятельность и брызгать окна. Уже под окно подогнали автомобиль задувать отравляющий газ. Опять сливают воду в туалете, закачивают газ. Снова сливают отравляющие вещества в туалет. Непрерывно сливают, мерзавцы, накачивают квартиру. Снова сливают в туалете. Ежесекундно. Снова сливается вода в туалете от соседей сверху непрерывно. Запускаются отравляющие вещества. Опять сливают. Это не проходит и минуты, как они сливают токсины. Сразу включают воду и пищит кран. Сделали, чтобы кран пищал. Мерзавцы опять газом опустили. Еще и автомобили под окнами их запускают. Твои.
поехал. Снова опускаю газ, писком крана прикрываю. Опять сливают воду. Непрерывно сливают воду в туалете. Начинает топтаться над головой. Кто-то приходит и уходит, стучать дверями. Под окнами сразу начинают автомобили сновать. Прикрывают. Опять запустили с запахом сероводорода газ с улицы или сверху, не знаю, откуда они его пускают. Периодически. То с запахом сероводорода, то дихлоретана какого-то. Или 4-хлористый углерод уже спускают они, что они делают, непонятно. Но вредительство и возня постоянно наверху не прекращается. Стуки, грюки, сливы воды не прекращающиеся в туалете. Они тут в коридоре сделали тоже подачу газа возле входной двери сверху. Закачивают возле порога. Эти отравители. Сверху возле порога, там у них тоже просверлены каналы для подачи газа мне в квартиру. Вредительство не прекращается. Вредительство и отравительство не прекращается ни на минуту.